Зашли в спортзал, приятно удивлен, что там тихие игры, что там поиграть можно будет почитать, не будет там каких-то посторонних мыслей, скучать не придется. Деление наше будет рассчитано на 36 человек, в котором будут проходить реабилитацию ребята, участники АТО. Здесь будет им оказана медицинская, психологическая помощь, будет работать кабинет ЛФК, массажный кабинет, кабинет психолога. Ребята будут проходить реабилитацию в течение 18 дней. Со дня как бы, постановки задачи губернатором прошло всего лишь два месяца. Вот мы с вами уже сегодня на открытии. Финансирование данного ремонта происходило из нескольких источников. Была закупка как оборудование спортивный зал и через несколько дней приедет сюда действительно уникальное оборудование это автоматические системы для э, с тестированием возможности функционала нижней и верхней конечности и автоматическая настройка э, силы с какой должен аппарат работать и отдельно хочу сказать спасибо волонтерам очень много ребята помогали по дизайну по выбору мебели по даже вот спортивный зал там устанавливали ребята волонтеры.